Universal Pictures представляет производство Уолтер Лэнс, Энди Панда. Приключения Вуди и его друзей. Тук-тук. Папа, ты можешь поймать птичку, насыпав ей соли на хвост? Ну, отстань от меня. Не видишь, я занят. Так, первая скачка. Экзема вычеркнуть, суматоха придет последний, опиум – это отрава, зенит 12-1. Папа, это опять дятел. Угадай, кто? Прогнать его, папа! Дай сюда ружье. Но сейчас, мерзавец, в тебе будет столько же дырок, сколько в моей крыше. Соль. Надеюсь, сынок, ты не проделаешь со мной этот старый трюк? Ты знаешь, что я сделал с одним типом за это? Я разорвал его! Бомба. Включена. О, парень. Я погиб! Я погиб!
Я поймал его, я поймал. Энди, я поймал его. Смотри, Энди, он меня поймал. Он поймал. Мы полетели. Ловко. Сейчас большая дырка будет. Сработало. Меня поймали. Безобразие. Спасите. Спасите. Да что же это такое? Что же это такое? Скажу вам по секрету, он чокнутый. Да, конечно, и давно. У них вся семья такая, ненормальная. Я это точно знаю. Я же его брат.